Командир отделения первой пожарной части старшина Герыч. 00.21 поступило сообщение о загорании по улице Канатная 7. По прибытию пожарных подразделений было обнаружено загорание открытым пламенем с балкона третьего этажа. Ориентировочная площадь 10 квадратных метров. Был подан один огнетушащий ствол на тушение. В ходе тушения пожара было обнаружено по месту вызову два трупа. Задействовались газовая служба, наряд милиции. И по месту вызова работало два отделения пожарно-спасательной техники.